Всем привет! Вот такой вот красивый камин у меня получился. Я расскажу вам саму технологию. Я не стала заснимать сам процесс, как я это делала. Я вам его просто объясню. Я для начала сделала две боковые стенки одинаковой высоты, одинаковые. Ну, например, эта у меня была больше. Я ее просто потом подкорректировала, подогнула, и она у меня пошла на крышу. Вот. Создала их. Они у меня из просто вот эта цельная картонка. И на ней такие вот укрепляющие, чтобы она не сгиналась. А это из маленьких картонок. Вот таких небольших. Тоже такими же укреплено, чтобы не сгинались. Прошито это у меня все нитками, проклеено все скотчем. Но так как нитки и скотч это не совсем серьезно, я это еще укрепила степлером. Вот, поэтому все максимально крепко держится. Ну, то есть, как бы он крепко стоит на него даже. Я еще хочу укрепить крышу. Укреплю еще крышу, еще один слой, то есть картона. Вот. Это он у нас выглядит так внутри. Это я уже сделала заднюю стенку. Просто оставила, чтобы вам показать, как он выглядит внутри. Ну вот, это также прикрепится, все будет хорошо. Вот, создала я, значит, вот эти две боковые стенки и начала создавать переднюю. Также из нескольких слоев, ну, примерно 2 слоя. Все на 2 слоя в основном. Просто в некоторых местах попадается 3 слоя, потому что где-то картон совмещается с другим участком картона. Вот. Вот так это выглядит. Еще пол, естественно, я сделаю. Ну, конечный результат вы увидите. Вот, создала и совместила их все вместе, скрепила. Боковые, переднюю. Вырезала здесь, чтобы у нас тут будет у нас сам огонь кирпичами. Вот, как классно. Мне очень нравится этот результат, потому что это все очень быстро и получится очень красиво.